Всем привет! Сегодня мы будем готовить суп из брокколи на пиве и гренки с сыром. Для приготовления этого блюда нам понадобится брокколи, 2 клубня картофеля, 200 грамм чеддера, 50 грамм швейцарского сыра, луковица, чеснок, 100 миллилитров светлого пива, 2 столовые ложки жирных сливок, 50 миллилитров молока, 2 кубика овощного бульона, 4 столовые ложки оливкового масла, 2 столовые ложки лепестков миндаля или грецких орехов, 4 ломтика белого хлеба, соль, перец. Брокколи вымыть, обсушить и разобрать на соцветия. С соцветий снимаем немного крошки, которые будем использовать для подачи. Чеддер и швейцарский сыр натираем на терку в разную посуду. Картофель очистить, вымыть и нарезать четвертинками. Лук и чеснок очистить, нарезать. Измельчить кубики овощного бульона. В сотейник мы выкладываем наши овощи, брокколи, картофель, вливаем пиво, добавляем измельченные кубики бульона и вливаем 2 литра воды. Солим, перчим и варим 15-20 минут. В другую посуду выкладываем наши овощи, добавляем 100 грамм тертого чеддера, молоко и пюрируем. Вливаем столько бульона, сколько необходимо для получения супа желаемой консистенции. Оставшийся чеддер перемешиваем со швейцарским сыром и сливками, солим, перчим и тщательно перемешиваем. Выкладываем массу на ломтики хлеба и запекаем под грилем в духовке 5 минут. Орехи и крошку брокколи обжариваем на сковороде на оставшемся масле. Это будет посыпка для нашего супа. Суп разливаем по порционным тарелкам. В каждую кладем немного нарезанной брокколи, посыпаем крошкой и лепестками. Подаем к супу гренки с сыром. Приятного аппетита!